города? Столица Украины, Киев. Я в Екатеринбурге. А Понял. что общаетесь? Знаете историю Ека Екатеринбурга? Екатеринбурга, да. Скажите, пожалуйста. Ну, городу за 30 лет исполнилось в этом году. Угу. Это самый дружный город на Урале. кто его основал? В России он... Кто еще раз? Кто его основал? Ну, там у нас Дегенер, Дегенер, два года, таких деятелей. Кто-кто? Хотя я думаю, что и Демидова очень хорошо в свою руку приложили. Mm -hmm. Но исторически считается, что Дегенер, Дегенер, на памятник стоит в санкт Понял, а кто а, а... императрица А кто здесь жил, на этих землях? Здесь да непонятно, какие-то люди там жили. Непонятно, да. Да. М -м -м. В основном татары, они как бы сейчас не. Татары, да? То есть это как колонизация шла, этого края? Или просто пришли, никого не было. Нет, это было добровольное присоединение. Добровольное присоединение? Конечно. М -м -м. Интересно. Люди выбрали... Власть русского царя была гораздо лучше, чем власть сибирского хана. Сибирского хана? Да, сибирского. Раньше. А что, было сибирское, сибирское, сибирское ханство в 18 веке? В 18 не было. Уже к тому времени не было. А в 16-м, в 17-м было. Mm -hmm. Так вроде город, вы говорите, с 18 века, триста лет. Городу 300 лет, да. 300. Вот. То это же уже почему раньше здесь город не основать, если тут было все спокойно? Ну, вы себе урал представляете, какая-то территория. Я думаю, а крепости сразу основали, где могли. Так же. Нет, Если Урале, можно поставить крепость, не вставили, логично? Нет, здесь просто очень много городов, на Урале очень много. И какие-то города сначала расцветали, становились mm -hmm. какими-то центрами, потом запускались центрами становились другие города. Mm -hmm. У нас есть, как сказать, небольшие города, которые старше Екатеринбурга еще на 200 лет, то есть им уже под 500. Mm -hmm. Не ясно. Слава Слушайте. Вот там, где находили полезные ископаемые, в первую очередь, там, где ставили производство. Угу. Так почему я говорю, раньше не поставили, если... Всему если... Свое время. Всему свое время, да. А это там рядом... Что у вас за города еще есть возле Екатеринбурга? Ну, у нас тут такой, как сказать, там, центр, короче, городов-миллионников. У нас тут рядом такие города, как Челябинск, Перем, Тюмень, Магнитогорск, Уфа. Mm -hmm. Челябинск. Mm -hmm. Я просто вот помню, знаете, помните, как Челябинск, кто его основал? Челябинск, нет, то это же такой тоже рабочий город. Он расцвел, когда во время большой эвакуации завода. Ну с чего началось его развитие? Mm -hmm. Нет, Челябинск не в курсе не в курсе, да? Там его основал такой человек, как Алексей Тевкелев, или Тевкелев, ну, вот. Это российский наместник во имен полковник, он, он дал полковником во Анны Ивановны. Не, не могут. Нет, у нас, как объяснить -то? вообще в России все города, чтобы вы понимали, это все действующая власть закладывает. Оно как бы снаряжает экспедиции, то есть сам по себе... Ну, так Анна Ивановна, да, Анна Ивановна снарядила экспедицию Всеверную. Поэтому здесь, допустим, вот, если брать основателей города, то правильно это говорит, что все-таки это Екатерина Великая... Ой, Екатерина не Великая, Екатерина Первая. Смотрите, Экспедиция. смотрите, еще раз. В Челябинске стоит памятник основателю города Алексею Тивкелеву. Алексей Тивкелев носил еще имя свое, он, это крещенное его имя, а на самом деле его имя при рождении было Кутву Мухаммед Тевкелев. Это российский дипломат, полковник и генерал-майор с 1755 -го. И вот он основал крепость сначала на фоне восстания Башкортов 1735-1740 -го, -го, -го года. Он там их он их жестоко придушил, а потом поставил крепости, в том числе Челябин. Нет, там Башкортов не может быть, потому что Башкирия вообще она же добровольно присоединилась. Кто, вам, и такое она гораздо Кто гораздо вам такое сказал? И Кто вам такое там сказал? Кто вам такое сказал, Хорошо, скажите, а почему восстание в 1662-64 было? Башкирское восстание. Вот посмотрите внимательно, в Башкирии есть значит, такой праздник, он называется Добровольное присоединение. А, это такой праздник есть в Башкирии? Да, праздник есть, да. А вы знаете, да. что у них еще есть народная песня, называется Тавтиляу? Знаете ну, про что она? Знаете про что она? Вот смотрите крутые скалы на берегах и дели, здесь стевки лев отдал приказ набойню, Огонь, что сжег башкирские деревни, позолотил полковника погоны. Трет жесткое седло, бока гнедого, Седлу не больно, а коню терпеть. Полковник Тевкелев карал башке жестоко. Зачем ему чужой народ жалеть? Лишь ветерком развеются туманы, лишь песнею утешится душа. Полковник Тевкелев оставил путь кровавый, и память обо всем еще жива. Бурлит, кипит, вода и киедели. Нет Тевкелевым не найти здесь брода. И сколько б Тевкелевы не пытались, не, да, не задушить им чьяния народа. Чернеет сосны на отвесных скалах закатные ветра, им ветви гнут. Проклятие я высеку на камне, когда-нибудь потомки пусть прочтут. Видите, потомкам записана эта песня. И сидит такой вот колонизатор. Говорит, мирно присоединились и украинцы мирно, и башкорты мирно, и ногчи мирно, и адыги, и все остальные мирно. Всегда в них все добровольно, мирно, освободительно. Угу. Мы это знаем историю. Ничего там мирного не было. Нужно учить историю и не повторять ошибок прошлого. Угу. А вы славянин? Ну, вы, похоже, нет. Вы финны? Да. Вы финны? Да, они не, нет. Ну, по нам что, видно, что... Ну да, у вас внешность какая-то финская, я согласен. Да, да. Что у вас там с славянами такая. У вас э, идеология, как каких-то расистов. Вы еще зиговать э, начинаете уже. То Зачем? Как -то... Ну как, как деды? Вот у вас флаг. Какой у вас флаг сейчас? Вот такой. Вот такой? Да. О, -о, -о, -о. Вот это ж Власовцы использовали. деды ваши. Ой. Ну, Власовцы, конечно. Не очень люди были. Чё, вот смотрите, у Пскове какой парадик у них был. Вот им все там аплодировали, вот дети там, э, девушки. Нормальные ну, пацаны. Вот. Ну а я тут при чем? Чем они теперь? Обосраться? Не знаю, при чем. Вы же за славян топите там. Так у вас просто принт славянский, я и спросила, что это за принт. «Принц славянский. Нет, это вышиванка украинская. Да? Угу. Прикольно. Да, а у вас... что у вас кремль горит? Я понял, картина там кремль горит. Ну, это с любовью, с любовью к России, так сказать. Ну, кремль не горел никогда. В смысле? Да, там было. Пару раз. Пару раз. То есть все-таки горел когда-то, чуть-чуть, да? Чуть-чуть чуть-чуть на этот. В 1812-м, да? Ну, немножко было. А кто, кстати, а кто, кстати, в 1812-м подпалил Москву? Ну, мы, чтобы долбоеб ушел. В смысле? Что в смысле? В смысле? Да, Я самостоятельно в 1812 м то и подпалило. Ага. Понятно. Я думал, деды ваши, ну как, далекие. Там про, про, про очень далекие дедушки. Вы ну, можете они? Ну, вообще, это я. Я изобрела просто машину времени, и туда ждала. Ну, вы молодец, то да, я вам респектую. Спасибо. Да я спасти Москву. Скажите, через реку, и не река, в реке рак? А, то есть, если спасти Москву, это ей нужно подпалить. Я с вами согласен. Полностью. Единственное спасение для Москвы это ее подпал. Я согласен. Хорошо. Что? В Москве все хорошо стоит. Родная. Все хорошо, да? Все хорошо. Слушайте а, вот где а... Слушайте, а можете еще прокомментировать? Вот в Москве, вот возле, возле этого Кремля, вот этого тоже был парадик 1 мая. Вот там, в 1941 году, вот там он, товарищ Сталин, короче, принимал этих немецких офицеров, которые наблюдали за вашими войсками. Как вы прокомментируете то, что ваши деды воевались плеч о плеч с немецкими захватчиками? А? Ну, кто старая помянет, такая послушная. Не, ну вы же на 9 мая будете идти? Я нет. Не, а почему? Ну, потому что там толпа большая людей, там очень много людей. Mm. Вот, поэтому, ну, нет смысла туда идти, задавят. Ну, вы же отмечать будете хоть как-то? Ну, отмечать, да. Алкоголь не буду. О, ну вот, вот. Вот, вот. вот. Отмечайте, отмечайте еще день вторжения в Польшу в 1939 году, отмечайте еще день вторжения в Финляндию, с немцами все вместе это проводилось, если что. В Бессарабии, Ладно, да. Посрочно. Не забудьте это отметить, обязательно. Ой. Хорошо. Вы знаете, да, про пакт Молотова и Бентропа? Да, да, да. Что я там? Сами создавала. Сами прекрасно сами создавали. Что вы там написали, кстати? YG? но у меня какая-то фигня была. А -а -а -а. Я даже не помню, я сдавала когда два года назад. И сразу я вышла из. Что там было? А зачем? Да, древний... А зачем вы сдавали? Чтобы поступить в университет. Ну, Специальность такая, там нужна либо общество-история, либо общество и английский. Мне пришлось выбирать, да. Выбрала mm -hmm. историю. Mm -hmm. И как сдали? Я на платке училась. Понятно. А на кого учитесь секрет, да? На судебного эксперта. Судебного эксперта? Это там надо истории? Интересно. Ну ну да, такая вот система. Не ну, знаю, да, зачем история, но так. Угу, угу. И, чем вы там будете заниматься? Что там он не вообще делает? Судебный эксперт это то же самое, что и криминалист. Отпечатки mm -hmm. пальцев, вот это вот фигня. Mm -hmm. у меня. у меня я речевед. То есть у меня речеведческие почерковедческие эксперты. Mm -hmm. Всякие предыдущие записки, вот это вот по, Угу. Понял. Не, довольно интересно на самом деле. Я даже то, что куда ты думал, может пойти куда-то в эту степь. А много вас там платят за это? Ну, если есть опыт, одна экспертиза 120 тысяч. А так? Блин, куда? Ну так, на самом интересно. 120 тысяч, ого. Мне аж стало интересно загуглить. Тут эксперта Слушайте. А ну, ну, в общем, я здесь покажу, сколько там в среднем 5 суд, получает. Аж интересно стало, нифига, 120 тысяч. Это прям 1200 долларов, или сколько у них там, 1300. Вау, победа. Ну, видите, как интересно. Сразу вот сцепляются славяне, славяне. Я, я ж не понял, что они не по вышиванке прицепились, а по моей внешности. Это ж типичные русские. Руська загадочна душа. Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!